Здравствуйте, дорогие друзья, любители и почитатели нашей теплой, уютной, домашней телепередачи «Встречи у камина». И здравствуйте, наш гость Сергей Хадыкин, наш с вами земляк. Так? Здравствуйте. Правильно. Кроме того, студент Московского государственного института культуры в настоящее время, правильно? Да, все верно. Да, все верно. Ну и, наконец, сотрудник культурно-досугового центра в Свердловской области, Да. где ты остался после прохождения воинской службы, да? Да. Так что Сергей Хадыкин у нас в гостях, и, пользуясь случаем, мы стараемся записать с ним всегда передачи, потому что мы его ценим, любим, как нашего земляка, как постоянного баяниста на проекте «Играй гармонию уральская». В хоре ветеранов вы поработали, да? Да. В хоре ветеранов С Владимиром Александровичем Поповым, да? да. Да, с Владимиром Александровичем Поповым поработал. И Сергей пишет сам свои песни и музыку к ним. Но сегодня я пригласила Сергея не просто так, дорогие наши телезрители. Ведь Сергей – это представитель такого поколения, которое в настоящее время, часть из которого на передовой. Правильно, Сергей? Правильно. Правильно. И эти ребята, вот именно этого возраста, это цветущее прекрасное поколение, оно проходит испытания на мужество, испытания на преданность своей родины, на патриотизм. И мне стало известно, что вот еще недавно молодой человек, тоже баянист, тоже выпускник колледжа, твой земляк, да? Да. И, можно сказать, почти однокурсник, разница была в год В один у вас. курс, да. В один курс. Иван Морозов, с которым вы хорошо знакомы, вы оба кувандычане, тоже погиб смертью храбрых на Донбассе буквально совсем недавно. Да, ну я знаю, что закончил он музыкальную школу в городе Кувандыке в Да. 2014 году. Потом пошел в колледж искусств нам сюда, в 2018 году его закончил, а я закончил годом позже, в 2019. Вот. И потом служба в армии у него была. Он отслужил армию? Да, в войсках ПВО в городе Адлере, насколько мне известно. Так. Вот. И потом вернулся обратно в город Кувандык. Вот. И по специальности, к сожалению, не работал, насколько знаю, но работал на предприятиях города. Вот. И в дальнейшем вот добровольно ушел на... Добровольцем ушел, Да, да? да. А почему я, дорогие телезрители, вам о нем напоминаю? Потому что я сделала много телепередач, и саму идею организовать на Восточном Оренбурге проект «Играй гармонию уральская» мне дала его бабушка Наталья Морозова. Да. Активный кувандыкчанка, певица, исполнительница народных песен, автор многих книг о долине счастья, о Кувандыке. Он получил ведь награды, и не одну, да, Сергей? Ну, мне известно об том, что он получил орден мужества от Минобороны России. От Минобороны Да. России еще 2 награды у него есть, потому что бабушка, конечно, высылала. И обращаясь к кувандыкчанам, которые потеряли такого молодого человека, баяниста, я хочу сказать, ну, одним цветком земля беднее стала, одной звездой богаче небеса. Поэтому понятно, что тяжело, трудно, но вы переживете. Вы музыканты, вы очень артистичны, вы много посвящаете концертов в памяти наших ребят. И я знаю, что Сергей Хадыкин недавно написал песню потрясающую. Как на нее еще не обратили внимания? И музыку, и слова. Сначала слова ты написала, а потом музыку. Оно, мне кажется, одновременно получилось вот в этой песне. И песня называется «Атаман». «Атаман». Вот. Обращаюсь к кувандыкчанам, к тебе, дорогая наша Наталья, наша артистка, исполнительница народных песен. Вот эта песня пусть сегодня прозвучит в память о всех наших погибших оренбуржцах, да? Ведь сколько их уже у нас все-таки есть, да? И мы не имеем права о них не вспоминать, а персонально в память о баянисте Иване Морозове, о твоем земляке прозвучит песня «Атаман». Слова и музыка Сергея Хадыкина.
На землю лег густой туман, седой ковыль в степи зацвел. С войны сегодня казачий дом зарею пьян, бьет конь копыта вороной. За честь и долг стоял стеной. За честь и долг стоял стеной. Над степью стол шумит бурьян, лесами хутор окружен. Спасибо большое, Сергей. Вот мы вспомнили всех тех, кто ушел из жизни так несвоевременно, так неожиданно, так внезапно. Ну что ж, дорогие, близкие, родные, друзья, знакомые, что мы можем сказать о этих наших ребятах? Не шли по жизни, а летели, как ангелы на крылах. Всех обогреть, успеть хотели, но на лету сами сгорели. И вечен свет в их глазах. Согласен со мной? Согласен. Царство им небесное, конечно. Вот. И нам помнить, конечно, о этих ребятах и продолжать вот создавать такие произведения, стихи, песни в их память. Вот. Я думаю, вот как давно у тебя эта песня-то родилась? Песня. Я думаю, что где-то год-полтора назад. Я вот Еще не точную было, дату я, конечно, не скажу, но год-полтора назад, да. Ну, а вторая песня тоже твоя? Да, тоже моя. Называется «Русь моя голубоглазая». «Русь моя голубоглазая», стихи написаны Сергеем Хадыкиным, и музыка тоже его. Она у нас уже звучала где-то? Да, звучала на концертах «Играй гармонь». На концертах, да? Да. И Наверное, мне кажется, неоднократно. где-то на телевидении не звучала вот она, кто-то не брал эту песню у тебя? Нет, брали другую песню Другую немножко. песню. Да, песню о родине брали. Песню о Да. родине брали. Ну, послушаем «Русь». Моя голубоглазая. «Русь моя голубоглазая». Русь моя голубоглазая,
дорогие телезрители, дорогой Сергей, спасибо огромное, что ты не забываешь свою малую родину. Когда ждать тебя в следующий раз? Я думаю, что к Новому году. К Новому году у нас есть возможность еще записаться здесь, на телеканале Евразия, и вы, наверное, услышите еще какие-то новые... Ты продолжаешь писать и стихи, Да, и песни? продолжаю писать и стихи, и песни. Что-то новое появилось, что мы еще не слышали? Новое появилось в таком более эстрадном стиле уже. Ага. Да, если кто-то хочет послушать, можно найти на всех абсолютно площадках, в любом поисковом сервисе пишите Сергей Хадыкин, песни, и там огромный список. Это твоих собственных песен? Да. Для любого возраста? Я сам делаю аранжировки и обрабатываю. С какого возраста? Плюс 6, плюс 10, плюс 14? С любого могут... Да, конечно, с любого. Песни все... Детские песни не начал Детские писать песни еще? еще нет. Ну что ж, дорогие телезрители, и для всех нас, и для вас, и близких Сергеем написано очень много песен. И мы обязательно ждем его в гости к нам на новогодие, ждем встречи с ним и с его музыкой, стихами и песнями. Согласен? Спасибо большое за теплый прием, за добрые слова. Тоже в свою очередь очень сильно вас благодарю за то, что каждый раз приглашаете. И я рад дарить всем положительные эмоции и новые впечатления, новые песни. Всего доброго, дорогие друзья. До следующей встречи с Сергеем Хадыкиным.